детская школа искусств, Верхоянский район. Руководитель Запровская Айталина Юрьевна. Номер Эдюкедопхон. Номинация «Хореография». Кайратжанова Аманисахан, солистка ансамбля народного танца «Интизар» города Алмата, Республики Казахстан. Художественный руководитель Захида Садыковна Ахмедова.
Кирова, казахский сувенир Хуршах. Хореография становится солистка уйгурского ансамбля танца «Интизар» Аванесхан Кайдаршанова, руководитель Акирова Захида Сабировна, город Алматы, Республика Казахстан. Фестивального комитета «Бриллиантовые нотки» награждается Захида Садыковна. Встречаем руководителя на сцене с бурными аплодисментами. И мы говорим спасибо за то, что прилетели к нам из далекого Казахстана. Сделаем фотографию на память с нашими гостями из Республики Казахстан. Мы ждем вас снова на нашем 7-м международном фестивале «Бриллиантовые нотки». Встречаем театр «Уступ» детского сада номер 21 «Текчай». Руководители Тихонова Валентина Викторовна, Иванова Зоя Прокопьевна, Сивцева Юрбина Николаевна. Коллекция «Охо».
номинации «Театр мод» становится театр мод «Уступ» детского сада номер 21 Генчери, руководители Тихонова Валентина Викторовна, Иванова Зоя Прокопьевна, Зимцева Юрина Николаевна. Им же также вручается сертификат на круиз на Ленские столбы. Так оригинально продумано. Давайте подарим бурные аплодисменты их руководителям. Гран-при в номинации «Театр мод» становится коллектив АЯРСТ из первой Хомуставской детской школы искусств села Первый Хомустав Намского улуса, руководитель Светлана Николаевна Байшева. Они получают гран-при за коллекцию «Дети Севера». Ваши аплодисменты. Спасибо. Номинация «Художественное слово». Аносина Иллария из детского центра творчества поселка Чернышевский Медведского района. Руководитель Мамаева Виктория Анатольевна. Ганс Кристиан Андерсен «Штопольная игла». Сказала она пальцем, который вынимали ее из коробки. Не уроните меня. Если я упаду, то, конечно, потеряюсь. Я слишком тонка, слишком тонка. Вот так уж. Ответили пальцы. Крепко обхватили штопольную иглу. Вот видите, я хожу не одна. За мной тянется целая стена. Я потянула за собой длинную нитку, но только без узелка. Пальцы ткнули в старый крохотный башмак. На нем только что лопнула кожа, и надо было зашить дыру. Вот! Какая черная работа! Я не выдержу! Я сломаюсь! И сломаюсь! Ну вот! Я же говорила, что я слишком тонка! Теперь она никуда не годится! Мои пальцы уже хотели выпустить, но кухарка к концу взяла сургучную головку и прицепила свой шейный платок. А вот теперь я, брошка, я всегда знала, что добьюсь положения. В кумире тот не попадет. Летом штопанная игла так много выпрямилась, что вылетела из платка и упала прямо в канал, который в это время кухарка выливала помойник. Ну что ж, я не прочь отдать славу, только бы мне удалось. И она пошла прямо к дну. Ах, я слишком тонка, я не создана для этого мира. Сказала, что принесла лежа в уличной канавке. Но не надо подать духом, я ведь знаю тебе цену. Для этого меня никто не будет. Вдруг бьет, на ней проплывала всякая всячина, щепки, соломки, клочки старых газет. Ах, сколько их тут! Говорила штопольная игла. И хоть бы один догадался, кто лежит здесь под водой. А здесь ведь лежу я, настоящая брошка. Вот щепка была. Ну что же, плыви, щепка ты была, щепка и останется. А вот соломка несется, и шкаф вертится.
вижу я, настоящая кошка. Вдруг в нее что-то блеснуло. Бриллиант. Подумала, что прилегла. А это оказался простой бутылочный осколок. Но он так ярко блестел на солнце, что прилегла, заговорила. И я, Маришка, а вы, должно быть, бриллиант? Да, что-то в этом роде, ответил бутылочный осколок. И они разговорились. Каждый считал себя драгоценностью и радовался тем, что нашел достойного собеседника. Чтобы Нейла сказала, я жила в коробке у одной девицы. Этой девицы была кухарка. И вы не представляете, она закинула 5 пальцев. И вы не представляете, до чего доходило это чванство. Они что и умели выманивать меня из коробки и ложить туда обратно. Чем же эти пальцы гордились? Блеском? Что? Блеском? Переспросила игла. Никакого блеска в них не было. Это чванство их отправляли. Их было 5 родных братьев. Они сгинались по 3 погибели и были разного роста. Только край из них попрозвали назад, торчал в сторону. Он хвастался тем, что если его трубят, то весь человек будет негоден к воинской службе. Второго звали Лакомкой, куда он посылался у нас в чужие дела, то в сладкое, то в кислое, то в небо, то в землю. А когда кухарка писала письма, он нажимал на перо. Второго звали Долголязый. Он смотрел на всех трусов. Четвертого звали Златоперст. Он вокруг своей талии носил золотое кольцо. А самого маленького 5-го братца его звали Бездельник Петрушка. Он радовался тем, что ничего не делал. Вот и за них-то я и попала сюда. Но зато теперь в этой свадьбе лежу и блестю. Ответил бутылочный осколок. Вдруг кто-то через минуту вылил в канапе. И бутылочным осколком унесло. Ах! Он бросил меня! Беда слишком остра, слишком тонка. Я горжусь этим. Она лежала на дне канавы и размышляла о себе самой. Я, наверное, родилась от солнечного луча. Так я тонка. Зачем я сломалась? Если бы я терялась в глазах, я бы сейчас заплакала. Как мне себе жаль? Но нет, я бы этого не сделала. Это было бы неприлично. Однажды под источник канала прибежали мальчишки и стали ужинать в гости. Ребятяшки, ай! Воскликнул один из мальчишек. Гляди-ка, что за штука? Я не штука, я барышня! Сказала, что наигла. Но никто не расслышал их близко. Я все спущена головка почернила и отвалилась.
сказала, что прилегла. Теперь я буду закрепнее, и все будут мною любоваться. Только бы мне не заболеть морской болезнью. Я ведь такая хрупкая. Ну что, прилегла, не заболела. Видно, морская болезнь меня не берет. Оказывается, хрупкие создания столько переносят невзгоды. Крак! Сказала яичная скорлупа. Ее переехала ломовая телега. Ой, как тяжело! Заводила, что прилегла. Я не выдержу. Но она выдержала. Ломовая телега уже давно исчезла из виду. А что прилегла, так и осталось лежать на мосту. Ну и пусть себе лежит. Гран-при в номинации «Художественное слово» становится Иллария Аносина из Дома творчества поселка Чернышевский Вильнинского района. Руководитель Виктория Анатольевна Мамаева. Она артистично исполняла произведение Ганса Христиана Андерсена «Штопорная игла». И ей вручается сертификат за бесплатную путевку на Невские столбы. Ваши аплодисменты нашей талантливой участнице. Встречайте дуэт Вероники Корниловой и Саяны Неустроевой. Эстрадная школа-студия «Виктория», город Якутск. Руководитель Олесов Станислав Петрович.
Спасибо